В общем, машина Lada Viz 2024 года. Такой каблучок. В общем, пробег 7905 километров. Все, что мы имеем сейчас на данный момент на приборной панели, это датчик незакрытой двери, а двери закрытые. Далее ABS горит уже. Далее горит ручник, хотя, естественно, с ручника снято. Ну и перестал работать спидометр. Машине вообще всего ничего. Машина, можно сказать, новая. Ну, 7900 пробег. Ну, делайте выводы.